Все исследования, которые мы проводили с Минеролом, они прежде всего касались э, ситуации, которая связана с радиационным облучением. Это самое большое количество исследований было проведено с участием э, большого научного круга Института радиационной медицины. И все исследования, я думаю, что вы все знаете, я не буду сегодня о них рассказывать. Поэтому сегодня мне хотелось больше уделить внимание рассказу людей. Которые, которые были очевидцами этого события, которые прожили это время там, находясь в Чернобыле, которые в самый вот эпогей самого высокого радиационного облучения вот находились там. И вначале я хочу, у нас будет два выступающих. И вначале я хочу пригласить. Ольгу Александровну, да, вот, и попрошу ее приветствовать, да, она у нас, так мы имеем отношение к ней, вот, и она любит наш клуб, и так давно уже с нами, вот, и, и, и очень последовательно, и постоянно, каждый месяц она использует, она приходит, она берет минерал и обеспечивает минералом своих близких. И потом мне так хотелось, чтобы вы поделились немножко о том вообще как о событии, которые вот сначала, как вы уехали оттуда, или как вот что происходило, потому что так важно для истории. Я думаю, для вас это было очень интересно, очень. что человек, который вот был Я там. жили Да, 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 да. да, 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 да. Ты, пожалуйста, Ольга Александровна, вам слово. Да. Добрый вечер. Я хочу поблагодарить в первую очередь Бога что он привел сюда. И если, конечно, не минерал, я не знаю, была бы я еще жива до сих пор. Потому что у меня были очень серьезные проблемы после со здоровьем. Я в Припяти, мы жили с 73 года, с мужем, у меня с ребятом, двое детей. И слава Богу, что и муж у меня еще живой, хотя многих уже моих знакомых, процентов два живых осталось. Если вы знаете. Круг? Многих знакомых уже нету. В ну, нет. Я стою, вы их защите работали. Я уже знаете, что работал начальником тоже. Короче, когда я заболела еще в 1987 году, первый, сразу как-то, я не знаю почему-то, мне поставили диагноз онкологии. Сразу на операцию послали. Не знаю, откуда она взялась так быстро удалили, потом началось очень быстро расти у меня как бы метастаз во всех местах. В сразу? Через год у меня первая операция была. Потом, в общем, состояние ужасное было. Такая слабость. Невыносимая, сын не было. До операции, да? После аварии, после аварии через этот год состояние улучшилось. Детей не тоже. ну просто сказали что почему-то поставили онкологию то есть ну, какой-то вопрос потому что я в Припяти не болела ни разу ну, да. до аварии я ни, ни разу не ходила в больницу там где я работала просто потом хорошо людей набирали э, здоровых mm -hmm. и тут резко эта онкология естественно сказали большая опухоль ну удалили потом обратно почему-то через время оно обратно где-то брали всякие болезни. Сахарный диабет в 91 году, откуда то взялся. У меня его никогда и в роду не было. Короче, все одно за одним. Дети тоже начали болеть. Нас вывезли практически э, с сумкой и двумя детьми на руках. Ну, сказали на три дня. Никто толком и не знал, что это будет на всю жизнь. Я практически уже туда не, не ездила, но муж э, на ликвидации был еще 8 лет, потом он сильно заболел, его практически привезли в больницу, он 4 месяца лежал, потому что был желтый как воск. Мы все похудели, если честно говоря, я и до сих пор еще не, не, стала тем человеком, которым была до аварии. Потому что кости начали разрушаться. Нога у меня отлетела на ровном месте. Это три года я не ходила, в общем, она как-то отлетает резко, на ровном месте, трещит вот полностью. И я пала, лежу, меня просто Скоро я забрала. 9 месяцев из-за диабета, по-видимому, она не спрашивалась. Да и так я поняла, что она чуть-чуть прицепилась. Три года я не ходила. Потом у меня сын очень сильно заболел. Я правда к Богу пришла. Слава Богу, еще это, по-видимому, еще Бог меня дороги. Я уже поняла, что мне надо готовиться куда-то. И тем более дети тоже такие проблемы. У сына была температура полтора года после, ну, тоже все болезни начались как-то всех сразу, особенно на костях это отразило. Вот сразу чувства так вот ходили, ну, как такое состояние, типа сколиоза. Вот. Mm -hmm. Идут пресс такие, хруст, вот, постоянно у всех. Вот видимо, кальция, Вы не да, всегда. не было микроэлементов, по всей вероятности, естественно, оно все отразилось на, на здоровье. Короче, у всех. Когда мы начали... А, случайно я попала в этот минерал, одна моя верующая знакома. Когда молились за моего сына, очень долго, полтора года, никто не думал, что он выживет. Уже врачи просто, просто, сказали, мы не знаем, что уже с ним делать. Он лежал по всех больницах, по всех институтах. Но он постарел, стал вот... Мне вот тяжело, конечно, это вспоминать, Он как старик стал. 26 лет, он высох и как дед. Волосы выпали. Но, слава богу, сейчас он отошел немножко. Я не говорю, что он стал таким же. Но гораздо лучше. У него стало давление нормализовано. Давление у него было 160 на 40. Чтобы состояние ноги отняло полностью. Он не мог ходить. Но потом, когда вот эта женщина сказала, что есть такой, ну вы помните этот свет, света, она да, здесь да, была. Короче, она как-то говорит: "Пойдем со мной". Вот мне это помогло. Если ты хочешь, иди попробуй, потому что если бы не оно, я говорю, тоже не знаю. Жила бы я здесь. И Я не знаю, почему, по видимому, наверное, Бог меня как. У меня просто уже выхода, мы где не были. Не сказать, что мы уже не знаем, что с сыном вашим делать и шить уже кого, уже все институты они были, где я только не лежал. Но они просто уже не знали. Мы начали этот минерал давать, я сама, мы все принимали. Сейчас у него какая-то энергия появилась, он уже стал ходить, он пошел на работу. В общем, ну как-то, он говорит, я стал спать, он вообще не спал. Да это сосудисто, она вообще его так вот трусила, вот практически. У него не было ни, ни, ни ночи, он сна не знал. Ну, короче, сейчас вот когда мы обследуемся постоянно в радиологическом центре. Ну, я, правда, не хожу, я уже не хожу, за себя больше не хочу говорить, потому что я почувствовала, состояние у меня улучшилось, и я к врачам не стала ходить, потому что они в 91-м году мне сказали, максимум два года проживешь. но здоровья было никакое, у меня пульс был 150, давление тоже само собой, а пульс вообще постоянно. Это у меня не было дня, голова у меня болела каждый день. И такие сильные боли с работой, в общем, страшные. Слава Богу, сейчас боли, я не скажу, что уже совсем я такая здоровая. Ну, состояние у меня намного улучшилось. Боли головные у меня стали реже. А то если каждый день, это уже невыносимо. Силы совсем не было. У меня до обеда, если я немножечко вот вставала, что-то делала, с обеда уже все, я Практически я mm не -hmm. Вот когда вот я уже года около пяти пью этот минерал, пью я, конечно, много его. Меня не... Это как скорая помощь. Я пью его постоянно. У меня нету прерывов mm -hmm. никаких. Mm -hmm. И у меня дети, все, в общем, и родственники сейчас. Секрой у меня, мужа тоже, она после двух инсультов стала пить и стала лучше себя чувствовать. мужа даже камни ушли. Он обследовался, был 8 или 10, вот я не помню. Сейчас Почек. у него ноль. В дочке делали диагностику и дали карпатской зоре и санаторий. Такая дискинезия желчных, ну, узи делали. Так написали деформация, ну, типа, как бы, ну, он, раз, он был увеличен, а сейчас, как бы, он получил деформированный желчный. Место но не, напи... Место да, но не написали, что у нее там э, застой вот этой, mm -hmm. нету застоя. Mm -hmm. Не хулицистит, они написали уже. Аритмия сердца у нее была очень сильная, у нее Мамосова даже посылали по всех институтах. У меня кардиологический состоит э, кардиопатия, микродистрофия, потом пролапсы. Это у нее. в маленький, как видео мы заставили. И еще какой-то там. Сейчас они ничего не поставили, меня это удивило, что у нее не поставили, по всей вероятности это за сосудистой. Это сосудистая, она в нее прикрывала, и очень высокий у нее был холестерин. Вот, я вижу, что ну, она изменилась немножко, у нее сердце перестало бить так, вот, как раньше. То бьет и устанавливается, то вот это было не постоянно. Она даже сама в аптеку, хоть в школе была еще, ходила, вот ей сейчас 28 лет. Она еще маленькая ходила покупала сам себе вот эти сердца таблетки. Она уже знала, как я. Она ночью не... она встает, и она курсит, она приходит. Я боюсь спать. Сейчас. Сейчас она уже нормально, более. Вот она уже пьет. У меня все пьют, все родственники, все буквально сейчас пьют. Оно для нас как это скорая помощь. Я многих не понимаю, они хотят чтобы баночку выпить. У меня тоже есть такие знакомые, которые даже я им дарю, вот как, как верующие, я помогаю многим людям. Выпьет баночку. Ну, да, ничего не... И я ей объясняю, что это не одноразовое, ничего не даст одна баночка. Он только начинает работать, очищать. И наоборот, когда я пила, мне еще больше боли. У меня были такие пекло огнем, вот этот перелом, особенно подошву пятки, вот но это ужас, и мне как климаксе. это невыносимо было. Я год тяжело принесла вот это все. Но не так было плохо, а когда было тоже. И потом через год это у меня стало только улучшение. И также я смотрю по своим. Муж у меня посветлел, вот, вот эта желтизна у него ушла. Даже вот буквально он меня стал, конечно, стал заниматься, потому что надо заниматься. Многие вот у нас то не занимался, вот они уже лежали и умирали, естественно. Бороться за жизнь нужно. Так он ходит, купается. он бегает, еще кроме всего, что он... Но он, естественно, себе испробовал все. Он всякие травы, еще минерала не знал, когда ему тоже уже сказали, что уже все он стал, что такое он там не делал, у него куча литературы, все испробовал на себе, и чуть и от этого не умер, и ядовитые травы, все пили. Мы все, короче, потому что надо как-то что-то было делать. Но сейчас он бежал как-то на речку, и какой-то дедушка подошел к нему, где-то 82 года ему, он подошел к нему и говорит, мужчина, вот я вижу, что вы уже в возрасте вроде бы, но у вас такое младенческое лицо, что вы пьете? Мне, говорит, неудобно подойти, я уже давно за вами наблюдаю. Говорит, но ну, он действительно помолодел. Сравните с тем, что, ну, естественно, седой, но он же видит, что... А лицо вот какое, а только по-видимому, от кремния, что он же пьет, mm -hmm. и у него оно... Ну, вот он все время но он ему сказал, он говорит, я не верю, что вот это, он говорит, ну хотите, я принесу вам книжечку, почитаю. Он когда он почитал, я не верю, что вот это может вот это, так изменить человек, лицо типа. Mm -hmm. вот. Но людям тяжело поверить, потому что это надо, наверное, на себе пройти потом, я не знаю. Вот. Но если честно, я по многим своим родственникам вижу результаты. То, что сосудистая, это 100%. Давление. У меня давление еще 122 на 82. А я перто пердоне была. У меня так одна рука вообще, одна сторона одно показывала, другая другая. Вот такое вот, вот творилось. Ну, состояние, конечно, совсем... То, что было раньше, это небо и земля. Так что не буду Мы вас за задерживать. Спасибо. Да.